Балконы и лоджии неотъемлемая часть нашего жилья, и защита их от э, холода, от шума, от атмосферных осадков – это очень важная задача, которая ставится перед системой остекления балконов и лоджий. Именно такой системой, именно такой профильной программой является технологическое решение века Sunline, разработанное конструкторами немецкой компании Века и активно использующейся в Европе. у компании Века существует разработанная технология, технологическое решение, которое позволяет без проблем красиво и эффективно остеклить балкон или лоджию фактически любой конфигурации. Вы помните, что долгое время наши балконы не стеклились и там каждый упражнялся как мог, изучая свои фантазии. Но теперь, используя решение из профиля века, можно сделать это быстро, красиво, эффектно и тепло. Для того, чтобы сэкономить место на балконе, как мы помним, у нас балконы достаточно небольшие и поэтому их владельцы борются фактически за каждый квадратный сантиметр. Для того, чтобы не загромождать пространство балкона с крупногабаритными створками, технологи века придумали специальную раздвижную систему, состоящую из раздвижных створок, при помощи которой у нас створки не уходят внутрь балконного пространства и все пространство остается в нашем распоряжении. Не забытая такая тема, как защита от насекомых. Она может быть реализована в виде стандартной москитной сетки, либо в виде специальных сеток, которые опускаются вниз, давая при этом еще и определенный затеняющий эффект. Плюсом этой системы является также то, что она полностью и по цвету, и по конструктиву совместима с классическими оконными системами века, предназначенными для изготовления классических распашных окон. Это означает, что мы можем как боковые части, так и верхние и нижние делать из профилей века и свободно стыковать их с раздвижной системой остекления балконов и ложей века Sunline. Эта система прошла апробацию в самых суровых климатических условиях, получила очень хорошие отзывы со стороны потребителей, и поэтому нет никакой загадки, никакого секрета в том, что все больше переработчиков изготавливают конструкции для остекления балконов именно на ее основе.